Приветствую вас, мой любимый зритель! Добро пожаловать на наш с вами волшебный сеанс. Тема нашего сегодняшнего гадания гремит, стучит, на пороге стоит. Будем смотреть, что же это, что же на пороге. Так, давайте же скорее смотреть, подготовим наше с вами пространство. Мы будем загадывать желание на тибетскую чашу. Также будем смотреть на воски. И у нас с вами прекрасная будет проработка на финансы, на деньги. Будем делать активацию денежного магнита, а также проработку по чакрам, наполнять, напитывать вас волшебной прекрасной энергией. Ну что ж, мои хорошие, оставайтесь со мной. Благодарю вас за вашу поддержку канала. Благодарю. Огромное вам спасибо. Всех вас люблю, обожаю. Вы у меня самые-самые лучшие, и вам все вернется в миллионнократном размере. Это 100%. Так, давайте. Гремит, стучит, на пороге стоит. Гремит, стучит, на пороге стоит. Пусть нам все четко расскажут, подскажут, что же это, что на вашем пороге, что на вашем прекрасном пороге стоит. Так, карты уже не терпятся. Так, карта семьи. Ну, вообще у нас прекрасное, да, начало расклада, потому что первая карта, она всегда очень важна, тем более в общих сеансах, в общих раскладах, и она уже положительная. Видите, здесь изображена радуга, радость, счастье, да, полная семейная идиллия, дом, полная чаша, потому что здесь идет прям полное, да, исполнение какого-то вашего важного семейного желания. Так, давайте смотреть, что же еще на пороге стоит. Так, вообще какая-то радость, какой-то, знаете, идет баланс, что в вашей жизни появится какой-то баланс и спокойствие. Так, а для тех, кто свободен, здесь я что хочу сказать, на вашем пороге уже стоит, гремит, стучит, на пороге стоит любовь, влюбленность, какое-то это может быть знакомство, либо предложение руки и сердца. Потому что, видите, по вот этим основным картам, да, вот самые первые три, настроение, да, перемен, настроение расклада, уже нам говорит о том, что вас ждут перемены в семье, в любви. И причем такого, да, очень хорошего характера, к которому вы должны быть готовы. Вас ждет радость, счастье, исполнение желания, и позиция идет наслаждение радости. Будете наслаждаться семейным уютом, счастьем. Так, двойка кубков. Ну, как я и говорила, для тех, кто свободен, здесь что хочу сказать, вас ждет встреча, свидание с вашими любимыми людьми, да, с любимым человеком, так сказал, с любимыми людьми. Ну, возможно, выбор, да, у вас появится, если вы свободны, если вы, допустим, замужем, да, в браке. Вас ждет исполнение желаний и такое некое, да, семейная идиллия. И также карты вам говорят, да, вот здесь и подсказка идет, что если хотите как-то обновить ваши отношения с вашим любимым человеком, ну, естественно, с любимым, да, человеком, возможно, пригласите его, да, на какую-то романтическую встречу, на какое-то романтическое свидание, которое только укрепит ваши взаимоотношения и одарит вас огромной любовью, счастьем. Тут очень теплый сеанс идет, радость, счастье. А вообще, вы знаете, показывает, что Вселенная на вашей стороне, что на вашем пороге еще получится уладить все ваши дела. Некий мужчина на пороге. Так, с признанием в любви. Признание в любви, исполнение желаний. И такая, знаете, все-таки идет у вас идиллия. Идиллия некая.
признание, идиллия. Поэтому пишем в комментариях, создаем наше с вами энергоинформационное поле, которое дает вам, да, вот эту огромную радость. Так, 5 мечей. С кем? Так, вы знаете, но здесь может, да, вашу идиллию все-таки некие люди омрачить. Какой-то человек из прошлого, король Пентаклей. Поэтому будьте осторожны, потому что может быть появление какого-то человека. Вот человек еще на пороге может что-то вам предъявлять, либо как-то за вас, да, бороться, который вот решил, думает, что ему нужна вы, и ему хочется вот как-то вот, скажем так, быть с вами. Поэтому будьте как-то вот все-таки осторожны, что кто-то вмешаться может. Да, я же говорю, кто-то может вмешаться, пытаться разрушить ваши отношения. Смотрите. Поэтому, видите, на пороге нам показали такие хорошие, да, идут позиции, хорошие карты, некая идиллия. И какой-то мужчина на пороге, который может изрядно подпортить вашу сейчас, на данный момент, мужчина из прошлого. Какие-то прошлые отношения. Либо тот, с которым вы давно не общались, как-то он может внести некую, да, скажем так, смуту в ваши отношения, в вашу любовь. Да, вы знаете, смотрите, просто аккуратно. Поэтому отстраняйтесь от каких-то негативных моментов. Еще какой-то этот мужчина идет с какой-то завистью, что ли. Потому что у вас еще на пороге идет и благополучие, благосостояние по 10 пентаклей, 10 кубков, 10 пентаклей. Карты сильные, карты очень хорошие, да, положительные. И здесь нам говорится о том, что кто-то пытается, да, как-то вот постоянно наблюдает и крысятничают. Скорее всего, вы даже знаете и поймете, кто это. И будьте осторожны, потому что вас ждет успех, во-первых, успех и финансового характера, и семейный, и любовный. Да, вот здесь прям все у нас любовные карты, еще и материальные, да, материальное благополучие. И вот этот вот мужчина, видите, прям такое ощущение, как будто вот, когда у вас все хорошо, захочет именно ворваться в вашу жизнь и не очень таким прям, да, красивым способом-то ворваться решит. Будет пытаться как-то вот подпортить. Вот даже если и вы отказали, да, откажете этому человеку, он захочет вот вашу любовь. Возможно, если вы только поженились, у вас вот отношения, да, любовные, он захочет это все испортить. Поэтому имейте это в виду и будьте все-таки осторожны. Давайте смотреть, что же еще гремит, стучит. На пороге стоит предупреждение, нам дали, да, некое предостережение, предупреждение. Да, здесь нам показывают, что нужно будет отстаивать, потому что человек аккуратно, какая-то некая прям... Вам нужно будет резко вот каких-то негативщиков, кто будет пытаться вывести вас на какой-то скандал, на какой-то нервотрепку, разборку. Вам надо вот здесь прям бурбить и все. Не вступать даже, отвернуться, уйти, не вступать. А быть осторожными, потому что за вами могут следить, наблюдать. Обман идет от человека из прошлого. Обалдеть. Даже могут быть какие-то некие манипуляции магические. Могут следить и за детьми, за вашими. Поэтому будьте благоразумны, осторожны. Но вас ждет все-таки радость, вас порадует то, что вы это все преодолеете. Вы сумеете отвернуться и побороть вот этих негативных людей. И Вселенная будет на вашей стороне. Радость Вселенной, и вы эти преграды пройдете. Здесь показывает двойку, да, вот в течение 2
недель, 2 месяцев могут появиться вот эти негативные, вот этот мужчина и женщина, которые будут пытаться как-то вот испортить вашу, скажем так, идиллию, любовную идиллию, ваш настрой, да, вот ваши позиции. Поэтому будьте осторожны. Ну, скажем так, да, кто предупрежден, тот вооружен. Вы знаете, такое ощущение, что этот человек прям вот всяческими манипуляциями будет пытаться вас победить. Но сохраняйте терпение, мудрость, потому что вас все-таки ждет движение вперед, радость, а что-то получится приобрести, приобретение идет. Приобретение, и вот благодаря вашему острому уму, скажем так, да, то, что вы сумеете, во-первых, противостоять вот этому негативу и укрепить ваши позиции. И многих может ожидать еще, да, переезд, расширение. Но переедете во что-то лучшее, во что-то большее, то, что вам будет приносить большую радость, больше исполнения желаний, и прям вы отстранитесь от вот этих вот негативных людей. И еще больше вас ждет богатство. Что вас ждет богатство по тузу пентаклей. Смотрите, вас ждет богатство, выгодные сделки и увеличение прям вашего ресурса. С кем-то вы войдете в некое сотрудничество, потому что ваш ресурс увеличится, и у вас получится, ну, прям, я бы даже сказала, разбогатеть. Карта плодородия. Знаете, вот такое ощущение, что вот эти негативные люди, которые приходят, они вас, точнее, которые пришли, с кем вот конфликт, такое ощущение, что они вас даже вот подтолкнут к чему-то хорошему, к переменам, к светлому будущему, что для вас это идет во благо. Но взаимодействовать, конечно же, с этими людьми не надо, негативщиками. И нужно все-таки все, чтобы было, да, лучшим образом, скажем так. И лучшим образом, в первую очередь, для вас. Поэтому двигайтесь смело вперед. Удача, конечно же, на вашей стороне. Давайте сделаем такую некую активацию по чакрам, чтобы никто не сумел к вам пробиться, на вот эти негативные люди. Чувствуем прям тепло, да, какое тепло идет. Тепло и исполнение всех ваших желаний, что пусть ваши желания обязательно исполняются, и все-таки будьте осторожны. Чтобы вот этот негатив не пробился к вам. Ну, еще буквально 3 карты. Ну, конечно, карта сила. Принимаем энергию карты сила. Вы поборете все зло. Ну, конечно, и справедливость на вашей стороне. Если у кого-то какие-то дела судебные, какие-то вот моменты негативные для вас, все прям, знаете, самым-самым лучшим образом решится. И в самое ближайшее время. Поэтому, видите, какие карты идут, что как бы кто ни старался, вы как следует сумеете с этим разобраться. И потом вас ждет, да, все-таки вас ждет успех. Да, успех, и ваша пара, получается, с вашим любимым человеком у вас получится решить все эти вопросы. Да, идет движение вперед, поэтому смело двигаемся и ничего не боимся. Потому что правда, справедливость на вашей стороне. Сколько нам дали подсказок интереснейших, просто невероятно. И подсказки, и то, что стоит на пороге, какие перемены уже вот-вот ворвутся в вашу жизнь. Тут просто невероятная, да, у нас информация идет. Очень мощный поток. Так, ну давайте посмотрим теперь на воске, что нам расскажут, что нам подскажут.
Уже можете загадывать желание на тибетскую чашу. Будем смотреть. Для тех, кто желает, чтобы я посмотрела лично вас, обращаемся по номеру WhatsApp либо Telegram. В любое время дня и ночи, прямо вот сейчас можете написать. Работаю абсолютно со всеми странами. Делаю просмотры. Как на воске, так и на картах Таро смотрю. Также по фото. По всем вашим вопросам. Так, гремит, стучит, на пороге стоит. Пусть нам расскажут только правду. Что стоит на пороге. Да, у вас идет, знаете, какая-то постройка, стройка, либо какое-то крупное приобретение у вас на пороге. Ну вот он, да, видите, немножко негатив идет, что какие-то вот люди, вот кто-то, знаете, прям до зубного скрежета не хочет, чтобы вы как-то развивались, что-то построили, что-то приобрели. Вот прям вот не хотят они. Такое ощущение, что вот у них вот это не получается, да, вот. И идет вот эта огромная прям зависть. Что будут пытаться, знаете, возможно, даже отговаривать. Вот не слушайте тех людей, кто будет отговаривать, что ай, а вот у вас не получится, да, вот, ай, вот это не то, это не так, это не сяк. Вот есть же вот такое, да, вот прям негативом своим, как будто вот токсичностью будут пытаться вас сбить с толку. Поэтому не слушайте и смело идите вперед. Делайте то, что знаете, делайте то, что чувствуете, и то, что устраивает именно вас. Вы должны это четко, 100% понимать. Поэтому здесь вот для себя сейчас, вот прям, да, на этапе просмотра видео определите, чего вы хотите. Говорите и рассказывайте об этом только вашим любимым, да, людям. Потому что тут идет все-таки, у вас будет поддержка и любимого вашего человека, кто как-то вот рядышком, да, вот он. Что вам надо здесь четко знать и понимать, чего и как вы хотите. И никому не стоит говорить, рассказывать, потому что, ну, какая-то зависть прям крупная, огромная идет. Особенно, знаете, на новолуние эти люди могут к вам появиться, объявиться, постучаться в двери. Возможно, могут у вас даже помощи какой-то попросить, да, вот ваши враги. Бывает, кстати, такое, когда вот враги, с кем какая-то вражда, какой-то негатив идет, что могут, да, вот такой наглости, скажем так, набраться, глядя вам в глаза, еще как-то вот прийти. Ну, потому что вот негатив, вот этот вот, видите, тут у нас все чистое идет. А негатив, он все-таки останется в прошлом. Поэтому здесь очень похоже, что на пороге, да, вот у вас идет такой вот как переезд, дорога, переезд. И достаточно будет для вас удачная, успешная. Поэтому прям принимайте эти позиции, дорога будет гладкая. Где-то даже, возможно, в другом городе, да, вы что-то будете строить, стройка какая-то, что-то покупать. Либо для своих детей, да, вот у кого взрослые дети. Как-то вот вы будете помогать, поддерживать, и могут вот негативщики вылазить. Как будто, знаете, вот здесь такая информация идет, что вот бывает такой момент, что вот вы что-то приобрели, что-то вот захотите строить. И вот люди, которые вот рядом, вот что вот вы вот построили, что-то обрели, ваше благосостояние, благополучие выросло, и они вот тут как тут. Что, а вот нам вот как будто пытаются что-то с вас урвать.
Это может быть, да, кто-то и прошлый, даже какой-то бывший, возможно, муж ваш, бывший парень, бывшие отношения. Что вот видит, что у вас все хорошо, либо что-то намечаются, какие-то отношения, и вот он врывается и начнет все портить. Либо даже, да, вот у вас все хорошо, все налаживается, а вот он типа я вот такой весь, все вот у него не так, не получается, и пытается на вот эту вашу энергию зацепиться и за счет вас как-то вылезти. Видите, вот я и говорю, за счет вас. Поэтому от таких людей сторонитесь и свои какие-то приобретения, да, свои какие-то успехи держите при себе, потому что вот такое ощущение, что будут пытаться с вас давить вот на ваше какое-то понимание, на вашу какую-то жалость, что вот вы тут живете прекрасно, все у вас хорошо, и давай ко мне тоже. Вот что-то такой какой-то момент. Думаю, многие узнали, да, возможно, какое-то свое окружение, кто вот так делает. Поэтому здесь вот знаете и понимаете, что это окружение, оно как-то в минус. И это в первую очередь называется зависть. Это зависть, что люди не хотят сами, да, ничего делать, а проще им что-то вот раз прыгнуть кому-то на шею и вот выехать, да, за чужой счет. А так вот я вижу у вас, да, радость, процветание, радость, исполнение желаний. Поэтому вам надо все-таки строить, да, строить свое и от таких людей все-таки сторониться. Не жалеть, да, скажем так, потому что они вам ничего не дадут. Чего не дадут, и надо как-то это все прекращать. Скажем так, каждый взрослый человек сам ответственен сам за себя, поэтому здесь четко понимаете, что и как, к чему вам двигаться и что делать. Ну, а тут все-таки, да, на пороге любовь. Двойка, здесь нам тоже показано 2 в течение 2 недель, 2 месяцев вас ждут вот эти глобальные перемены. Вас ждет увеличение вашего и дохода, и благополучия, и благосостояния. Поэтому здесь то, к чему вы стремитесь, потому что мне показывают, что вы человек больших талантов, возможностей, стремлений, и вы должны не бояться реализовать. И здесь, знаете, такое ощущение, что еще может быть, да, что вот даже вот как будто эти вот люди могут где-то вот в минус, да, в минус говорить, что у тебя ничего не получится, там таланта не хватит, да, или еще что-то. Поэтому вам надо полностью, да, скажем так, знать, чего хотите, и идти к своим целям. И даже, знаете, не пытаться кому-то что-то доказать, а именно во благо себе в первую очередь. Поэтому тут запомните и в первую очередь во благо себе. Скажем так, какие-то негативные люди, они были, всегда будут, да, скажем так. Ну, вам надо прям вот. Может, здесь какой-то негатив, какая-то зависть вплоть до всего, и внешности, и талантом каким-то, и доходом, и всему прочему идет огромная прям зависть. Поэтому здесь, мои хорошие, принимаем, да, только положительно и, скажем так, берем во внимание, что нужно быть аккуратными. А так вас, конечно, успех огромный ждет. Это просто вот невероятные, да, события нам здесь показали. Ну а теперь, мои хорошие, загадываем желание. Загадываем желание. И пусть ваше желание будет исполнено обязательно. Пусть ваше желание будет исполнено. Теперь давайте сделаем такой, да, денежный магнит для того, чтобы вот в ближайшее прям время
ваши финансы увеличивались. Становились больше, доходней. Что сейчас вот будут прям вот глобальные перемены, кстати, и мировые глобальные перемены. Я, конечно, в такие, да, мировые дела не вмешиваюсь, но вижу и чувствую, что сейчас будут перемены, и будет все только к лучшему. Ну, а мы с вами делаем активацию денежный магнит. Пусть у нас как следует заряжается пространство финансовой, материальной энергии. Прям вот греемся у огня. Пусть у вас все увеличивается, улучшается. Смотрим, расслабляемся, напитываемся энергией. Принимаем эти прекрасные волшебные энергии. Напитываемся. Энергии богатства. Всеми чакрами оздоравливаемся, потому что зеленая свеча, зеленый свет у нас символ здоровья, оздоровления. Ну что ж, мои хорошие, такой у нас с вами получился волшебный сеанс. Для тех, кто желает поблагодарить за обряд, за съемку видео, вы можете это сделать по номеру, записанному в закрепленном комментарии, а также в шапке профиля карта Мир. Также, мои хорошие, для тех, кто желает на личную консультацию, обращаемся по номеру WhatsApp либо Telegram. Всех целую, обнимаю, всех люблю. До новых встреч!